привет у меня такая новость у меня такая новость очень же дорогие друзья эм, веселые есть лайк ставьте э, google chrome лайк ставьте и подписку на мой youtube канал но если хочешь знать то сразу лайк и подписались, дорогие друзья но вы будете знать В первый сайт зайдем дорогие друзья Так дальше. Ну, дорогие, лайки и поехали. Дорогие, Google выпустила оновлення для смартфона Pixel на базі Android 16. Так, лайки поехали. Google випустила нову версію програмного забезпечення для смартфону Pixel. Оновлення основа нова, Android 16 стало доступно один з 1 листопада і має розмір окло 30 МБ на останніх моделях устройства. Основные изменения направлены на устранение проблемы с экрана при переключении между разными частотами обновления. По данным компании, дорогие друзья, обновления также включают исправление критических ошибок, повышают стабильность и производительность системы. Кроме того, в составе обновление стандартные ежемесячные патчи безопасности, обновленные драйверы компонентов, новая, новая версия прошивки распространенная на устройство начиная с Pixel 7, включая модель Pixel, Pixel 10, Pixel 7, включая модель Pixel 10 и склонные смартфоны серии Pixel Fold. Планшет Pixel Tablet. Пользователи могут проверить наличие обновления вручную через раздел «Система обновления системной настройки устройства». Ну тогда что, Андрей, я сказал, что сегодня, дорогие друзья, в том новости им понравилось, что э, Google выпустила, дорогие друзья, где-то пропало, ну, Google выпустил, а есть уже, э, Google выпустила обновление для смартфона Pixel на базе Android 16, какие Android получат, вам тоже понравится эта новость, ставьте лайк и Google выпустила новую версию программного обеспечения для смартфона Pixel. Кого есть Pixel, можете знать, что основание на Android стало доступно 1 ноября, стало доступно. Дорогие, только лайка улепите подписку на мой тип канал и так дальше. Но с 1 ноября именно имеет размер около 30 мегабайт на 30 мб на последних моделях устройства. Можно ставить э, э, то обновление Android, проверять и так далее. 16-й не Неплохо, для Google Pixel Основные изменения направлены на устройство проблем с мерцанием экрана при переключении между разными частотами обновления. По данным, компания обновления, также включает typ, исправление критических ошибок, повышает стабильность производительности системы. В те же патчи все обнуление все исправлено. Кроме того, в составе обновления стандартные ежеместные патчи, безопасные и обновленные драйверы компонентов, новая версия прошивки. Она будет доступна для всех, дорогие друзья. Дорогие друзья, для всех... Новая прошивка распространяется на устройствах, начиная с Pixel 7, включая модели до Pixel 10, складные смартфоны старые Pixel Fold, планшеты Pixel Tab. Ладно, сказал, что Google Pixel, дорогие друзья, такие же распространяет прошивки Android 16 для Google Pixel и так далее. Пользователи могут Android проверить на дичьем обновлении. Вручную через раздел системы обновления, системы и настройки устройств Ланерги. Кому да, была было новость полезная лепите лайк, подписочку на мой канал, дорогие друзья. И Android 16 неплохо будет. для смартфон пиксель на базе Android 16. Только лайк, дорогие друзья, и э, вам понравится. Android 16. Такое же интересное обновление. Для Google Pixel. Все будет там 300 мегабайт холо весит. Можете проверять, скачивать. И, дорогие друзья, улепить Ставьте лайк, дорогие друзья, и можете улепить, И, дорогие друзья, последний для устройств Ланерги, друзья. Так дальше, лайк улепить. И, дорогие друзья, всем до скорых э, ну, встреч. Я ничего не прощаюсь, но хочу сказать, что вы лайк улепить и э, можете, я скажу, до скорых э, можете э, проверять. Ну, я не И всем до скорых э, встреч. Дорогие друзья, можете лайк встреч и можете проверять. Если у вас Android 6, э, 7, 16, можете проверять и так дальше. Кроме того, у меня стандартные местные паши бесплатные. И, дорогие, лайк улепите. Из чао ча можете, дорогие друзья. Но ну, еще не чао, я хочу сказать, что вам понравится что новая система и направление на устройство проблемы с мерцанием экрана. Вот пиксели тут, где показаны фото, пиксели черные, си, белые, э, розовые и серые. Ну три пикселя. Ну это цвет нам не главное. Главное, бы Android получил новый и кайфовать радости. Ладно. Ну, была новость полезная. Влепите лайк. И, дорогие друзья, такая же Google как Pixel бы распространяет новую Android 16. По-моему, данные было интересно, Влепите лайка и подписку на мой YouTube канал. И, дорогие друзья, до скорых, могу сказать, встреч и подписаться на мой YouTube канал, если бы было полезно данный видеоролик. Это Android 16. Лайки пока, дорогие.